Я не знаю, есть ли такое в Украине. Раньше не было. Пакет с молодой картошечкой, с дырочками, в микроволновку. Тут написано на 7 минут или в духовку прямо в пакете. Я кладу на блюдо 2 пакета и ставлю на 7 минут. А пока картошка в микроволновке, есть время замариновать лучок в селедочке. Да, мама? Может, 2 открыть? И все дела. 7 минут, картошечка готова.